геройски защищали, защищают целостность нашего государства. Я не на слуху знаю, то, что делаете вы, какую выполняете задачу. Все воинские формирования Украины, вооруженные силы, Национальная гвардия, служба безопасности выполняют свою функцию. Но в чем отличие добровольцев? Добровольцы даже в структуре Национальной полиции, Министерства внутренних справ, имею в виду национальную гвардию. Это подразделения, которые были созданы в 2014 году, очень короткий срок. Провели обучение, короткий срок провели слаживание. И выполняли задачи, не в свойственные милицейским подразделениям. Слава Украине! А. Вы знаете, этот день, это на самом деле очень великий день. Этот не... день тот день, который объединил нас всех в одну большую семью. И когда настал тот момент, когда мы поняли, что можем потерять нашу страну, каждый из нас не побоялся этого момента, он встал с нами в один строй, встал в один ряд и пошел защищать нашу Украину. Я хочу, чтобы этот день всегда оставался у нас в памяти. Потому что на самом деле таких счастливых моментов в жизни бывает мало. Потому что мы с вами, каждый приобрели новую большую семью. Ради которой мы готовы пойти в бой и не бояться, что в нашу спину может кто-то всадить нож. Потому что мы на самом деле семья брат за брата. И я думаю, что... Пройдет еще очень много лет, и мы будем этот день вспоминать с улыбкой, рассказывая нашим детям, внукам о том, как все начиналось и что мы не остались в стороне, а мы пошли гордо защищать нашу страну. Ведь знаку МВС Украины по честной грамотею Капрань у складе сил антитеррористичную. Підполковник поліції, командира роти номер чотири, полкового призначення Київ під знакою МВС України грамотою патрульної служби поліції особливого призначення Київ полку патрульної служби поліції особливого призначення роти номер 1, полку патрульної служби «Київ».